Меня зовут Кузова Ирина, я директор украинской биржи благотворительности. Мы очень долго думали, на какую же тему делать доклад. И в конце концов, получилось так, что тема доклада была неизменна, осталась а не на той, как мы предложили организатору. А именно, естественно, почему собираем меньше, чем хотим и можем. Наш проект существует два года. Вот чем больше людей мы знаем, тем больше вещей мы можем делать. То есть мы можем делать абсолютно разные вещи. И самое важное, как краудсорсинг. Это э, возможность привлечения ресурсов не финансовых. Это будет ну, привлечения э, привлечение мобилизации людей и э, возможность других ресурсов для решения настоящих проблем. Как правило, термин краудсорсинг означает, что вы используете современные информационные технологии, которые позволяют вам обратиться к большой аудитории, к большому людей. А, также выделяется еще травма финансовых ресурсов. А, правда, может, есть три модели. Первая модель это когда вы привлекаете ресурсы без получения вознаграждения. Это, по этой модели работает наш проект украинская биржа деятельность. А, второй, вторая модель это когда вы э, привлекаете средства с вознаграждением, не финансовым вознаграждением. Существует такой замечательный эталонный проект, это Kickstarter э, где вы можете привлекать деньги от большого количества людей и э, взамен давать, э, например, какие-то части продукции, либо возможность получить э, результаты. Ну и третье, как бы, такое подразделение, он э, выделяется, можно сказать, как крауд инвестинг, когда э, вы привлекаете деньги, и за это люди, которые люди принимают участие в финансировании вашего проекта, получают часть прибыли. Э, есть еще разные подразделения. примером использования краудфандинговой площадки без вознаграждения финансового. Там, где каждый человек может принять участие в проекте и за это не получать какой-то финансовый. Есть украинский пример хороший, нам очень нравится наш Вигадие, кто знает, проект Сминопош. Это, в принципе, реализация краудфандинговой площадки где, по получению, скажем так, нефинансового вознаграждения. Можно собирать средства для реализации появилась стартовала в Украине площадка, которая э, позиционирует себя как э, площадка, которая базируется на технологии крауд инвестинга, это Синдеро. Не знаю, как она будет существовать и насколько она будет успешна, она просто стартовала. И все мы знаем, что в принципе э, не каждый проект можно взять, реализовать в другой стране, Его нужно донести информацию до огромного количества людей и дать им инструменты, которые позволят очень просто и быстро реализовать свою помощь. Э -э для того, чтобы быть столько успешными, э мы должны иметь э большое количество проектов, которые люди могут поддержать. И э когда мы разрабатывали свой проект, мы поняли, что мы не можем и собирать большое количество денег, и э отвечать за качество проекта. Для благотворительных проектов, которые реализуются другими благотворительными организациями. То есть мы помогаем собирать деньги для благотворительных организаций, которые непосредственно реализуют именно эти проекты. А благодаря этому мы можем отвечать за качество тех проектов, которые реализуются, в деньги, на которые сообразит правительственная благотворительности, и в принципе вводить довольно-таки жесткие системы контроля и отчетности. Поэтому наши пользователи, мы понимаем, что... В принципе, продукт украинской бежевого деятельности – это продукт, который мы предлагаем для обычных людей, которые хотят заниматься благотворительностью. И э, основные наши приоритеты, сильные стороны, это в том, что э, каждый человек, как это работает, может прийти увидеть выбор из проекта. Э, удобным способом пожертвовать деньги на этот проект мы реализуем несколько возможностей оплаты. Это могут быть оплаты и через интернет, я говорю, банковскими платежными платами, это могут быть и стандартные платежными агрегаторами, которые вам позволяют платить на платежный терминал или веб-мани. И самая большая плюс это то, что все 100% от денег, которые пожертвованы на, наших, на проекты, находящиеся на украинской бирже деятельности, они идут на реализацию этого проекта и в обязательном порядке все отчеты вывешиваются на сайте. А, наша задача вообще построить сеть доверия. Сеть доверия, которая образовывает под собой возможность контроля всех которые получили процесс. Это как те люди, которые помогают деньги, также э, авторы проекта, организации, которые реализуют этот проект, и третья сторона это типа, конечно получать помощь. А, все мы знаем, что основные принципы, которые постоянно звучат в современной благотворительной сфере, это честность, прозрачность и причетность. Вот, а мы создали современную систему, которая позволяет а, практически в режиме реального времени отслеживать постоянно видеть сбор средств, на что они тратятся, получать обратную связь как которые могут вызвать от любых людей, людей, которые хотят помочь. Плюс наш это позволяет нам реализовывать проект практически по всей Украине. И это является большим плюсом для такой сервисы, как Uh... На нашем сайте и еще деньги, на которые полностью не собраны, практически все из них уже начинают финансироваться. Если проекты позволяют, там, закупаются либо оборудование, либо, либо лекарства. мы не работаем по принципу такому, пока 100% не собираем, деньги никому не вычисляют. Нет, это все идет в режиме на Плюс мы очень сильно работаем над аудиторией. А хочу сказать следующее, что подключить просто систему, например, там, интернет эквайринга оплаты в интернете, либо прием платежей, это только вот маленькая доля, для того, чтобы люди знали и доверяли вашей площадке, для того, чтобы они приходили и э, поддерживали свои возможные проекты, следили за их реализацией. В принципе, за полтора года, почти два года у нас было порядка более 600 тысяч посещений нашего сайта. Это более 400 тысяч уникальных пользователей, которые в раз зашли на нашу платформу. Ну, процент отказов был такие маленький. В принципе, для другого ресурса это порядка... 45%, если не ошибаюсь, это значит, что люди приходят сюда именно они... за тем, почему они это как правильно. Очень часто, когда идет а, продвижение платформ, запускается, например, контекстная баннерная реклама, и многие люди заходят, случайно нажимают на ваше красивое объявление, понимают, что они попали не туда, куда хотели, и сразу же уходят, либо же закрывают площадку. Мы работаем по-другому, а, у нас нет возможности, к счастью, к сожалению, оплачивать. Рекламу. Поэтому все наши ссылки на наш сайт размещаются в тех местах, где очень близко к содержанию человек понимает, зачем он к нам идет и может поддержать все нужные проекты. Для интереса, насколько вообще эффективная всевозможная система интернет-платежей. Вы видите на этом слайде следующую информацию, что желтое и серое соотношение, это первое это соотношение собранных средств, от общего количества. Получается, что из 9 миллионов собранных ситуация не сильно хорошо видна, чтобы я вам озвучила. А, за счет интернета эквайлинга у нас было собрано, это желтая фоль, 54% всех собранных денег это средства, которые люди осуществляли посредством а своих пластиковых карт из интернета. И э, это 78% всех платежей. То есть за весь период у нас было более 60 тысяч платежей. Это люди, которые платили разные деньги. И из них 78% этих платежей это через банковские карточки, это постельный интернет-эквариант. Что это означает? Это означает, что в принципе инструмент очень эффективный, и он будет... Для это неприемлемо. И поэтому мы вынуждены очень часто отказываться от многих интересных проектов, которые позволят собрать огромные суммы денег, но мы понимаем, что конечность результата этого проекта невозможно достичь. Особенно это касается, конечно же, лечения больных деток, которые, когда родители уже все врачи понимают, что никакие суммы денег... оборудования, либо же культурные проекты, отклик находят действительно проекты, которые адресная помощь на конкретного ребенка. Вот поэтому мы стараемся сохранять, конечно, всю политику проектов, которые представлены на нашем сайте, но перекос все равно есть на адресную помощь. Ну и третье, очень часто, когда проект отбирается в европейской бирже благотворительности, мы просим самих авторов проекта благотворительной организации оценить, насколько этих проектов будет в сердце обычного человека, потому что мы понимаем, что у нас есть какие-то проекты, которые очень понятны и понятно, чему они реализуются, есть проекты какие-то очень специфические, поэтому мы, как бы, мы берем и ставим не все проекты, которые попадают нам на площадку. Ну и самое, конечно, важное это в том, что организация должна понимать, каким образом она отчитается и вынуждены принимать решение о том, что отчитаться. Будем. К сожалению, многие с этим сталкивались, многие понимают, о чем я говорю, это касается бесплатной и бесплатной э, в Украине, и несертифицированных приказ. И такие проекты тоже мы не можем публиковать особенно на бирже, потому что наша задача, что за каждую имя, которая будет пожертвована через нашу площадку, должен быть конкретный четкий отчет, на что и как, как эти деньги были потрачены. 谢谢。